Когда выходишь замуж по любви, ты плачешь в пледе языки, считаешь до зарплаты дни и говоришь: «Я не жалею». Ты ждешь, что свалится богатство от странной тети, что не существует, что есть у мужа 3/9 царства, которое подчас пустует. И вот он входит в дверь гостиной, подает ницу твоих ног и говорит: «Моя богиня, я больше вытерпеть не смог. Я так богат, что и тебе не снилось. Одену в золото, в шелка, ты будешь даровать свободу, милость, картины, земли, жемчуга». Когда проснулась ты, бедняжка, то было поздно понимать, что нужно было выбирать не Вить, а Ашку, а от бедности, чтоб не страдать. А вон та девушка, которая любила, идет, отстукивая каблуками Гуччи и в платье Прада, как картина, плюет уже не с колокольни, скручен на этих дурочек, что повелись однажды на игру слов, прилив сердечный, на бабочек в животике бумажных, на брак небесный бесконечный. Идет, и ни о чем уже не жалко ей. Она забыла, что когда-то полюбила. Ведь для нее всего дороже и верней. Валюта, которая измеряется мужчиной.